Здравствуйте, у меня позывной Мавка. Просто мы работали эвакуационной группой, э, и у нас называлась группа Мавка, а я был в ней старший. Но оно так и прилипло. В общем-то, я э, вообще не понимал, куда я попадаю. Э, я далек был от армии, срочку я не служил. Я просто пришел в военкомат подписывать контракт. И э, то есть вся моя дальнейшая судьба была э, ну, рандомная. То есть я не знал, куда я попаду, зачем я попаду. Какие есть подразделения, есть ли медицинские подразделения или еще какие-то минометные и так далее и тому подобное. Ну, у меня посада сейчас э, старший водитель, но я выполняю как бы функции, много функций. Ремонт автомобилей, обслуживание, э, выезд на автомобилях на тех же, на квадроцикле, в частности, я езжу, ну и на гусеничной технике. Бывает такое, что э, работы меньше, и тогда ты за каждый день этот хватаешься, чтобы максимально отдохнуть психологически, физически, потому что бывало очень тяжело, потому что условия тяжелые, особенно зимой, машины ломаются, ночью ты едешь на квадроцикле, он ломается, ты его забираешь с поля, то есть ты организовываешь его эвакуацию, потому что его в поле оставить как бы вариантов нет, потому что нечем его заменить просто-напросто. И ты его оттуда вытягиваешь, Потом садишься на машину, везешь его лафетом на ремонт, и эта вся история могла растягиваться на часы. И вместо того, чтобы ты потом днем отдыхал, ты занимаешься ремонтом этой техники, а ночью ты опять едешь на эвакуацию. Поэтому бывало, конечно, очень тяжело. Это было на протяжении даже где-то полтора месяца, когда мы работали на клещевке предыдущий раз. Тогда было полтора месяца нон-стоп работы, было очень тяжело много раз попадали под обстрелы, и под кассетные боеприпасы, и под танк, миномет, артиллерия. Э -э раньше со сбросами, например, я не стыкался, но вот сейчас мы зашли новый, по новому на Клещеевку, и сейчас почти каждый выезд – это сброс. Единственное, что как бы едешь на квадрике на ходу, и они как бы не попадали. Хотя посекло квадрики два раза, но как бы без ранений, без ничего квадрик своим ходом смог выехать. То есть сейчас очень массово проблема стоит именно в сбросе э, вогов с мавиков. Мотивацию для выезда. Ну, тут, конечно, совокупность факторов. Здравый смысл, на самом деле, что э, противоречит, в принципе, этой работе. Ну, много людей, конечно, и свою жизнь уже отдали. Но это, если говорить какими-то моментами, связанными непосредственно с войной. Все-таки э, это дело надо делать кому-то и помнить тех людей, которые отдали свою жизнь. А так, если уже не брать в учет армию, а просто как жизнь, то все-таки рано или поздно все равно придется умирать. А хочется все-таки максимально прочувствовать жизнь и смерть. То есть много факторов, которые влияют на мою работу. А если бы, конечно, возможно было бы интеллекта меньше, то я бы э, все-таки не, не смог бы это вывозить. А было бы, допустим, опять же больше, то уже, наверное, все-таки здравый смысл тоже уже не позволил.